Весенний ветер, шкодник профи, к его ногам любой каприз. Вдохнул волшебный запах кофе, над стопкой блинчиков завис. Слохматил чуб дремавшей кошке, залез хозяйки под подол, в полет послал фиалку в плошке, устроив чистый произвол. Он пошутил ведь только малость, без шуток в жизни нелегко. За что хозяйка так ругалась и так посылала далеко? Исчез, и так обидно стало, и на душе хоть волком вой, но лишь закат растаял алый, примчал с повинной головой.